много палок. Это хороший способ сохранять пламя. Оно будет ровным и сильным, и вода быстро вскипит. Мне нужно несколько веток и кусок коры. Береза. Вот она. Отлично. Нужно только надрезать кору и снять ее. Так, труд есть. Теперь нужно топливо. Живое дерево не годится, а все, что лежит на земле, намокло. Лучше всего такие маленькие сухие ветки. Теперь нужно выстроить башенку из веток и березовой коры. Ветки сложить крестом. 4 опоры поддержат конструкцию, но гореть не будут, потому что палки свежие. Огонь горит. Кору можно положить вниз. Все готово. Кружку ставим наверх. Пусть закипает. Горстка хвойных иголок улучшит вкус и добавит витамина С. Возьмем мох, чтобы не обжечься. Итак, получится коктейль. Попробуем.